когда изобразить я в пьесе захочу тоску, которая, к несчастью, не подвластна ни нашему армейскому врачу, ни женщине, что нас лечить согласна, ни даже той, что вдалеке от нас, казалось бы, понять и прилететь могла бы. Ту самую тоску, что третий день сейчас так властно на меня накладывает лапы. Моя ремарка будет коротка. 7 нот эпиграфом поставивши в начале, я просто напишу: тоска. Внизу играют на рояле. 3 дня живу в пустом немецком доме, пишу статью, как будто воз везу, и нет никого со мною, кроме моей тоски да музыки внизу. Идут дожди, затишье. Где-то там раз в день лениво вспыхнет канонада, шофер за мной ходит по пятам: машина не нужна! Пока не надо, шофер скучает тоже. Там, внизу, он на рояль накладывает руки и выжимает каждый день слезу одной и той же песенкой разлуки. Он предлагал по дружбе перестать, раз грусть берет, так в пол бы постучали. Но эта песня мне сейчас подстать своей жестокой простотой печали. Уж видно, так родились мы на свет. Береза сердце самое простое. Для человека университет в минуты эти ничего не стоит. Он слушает расстроенный рояль и пение попутчика-солдата. Ему себя до слез ужасно жаль. И кажется, что счастлив был когда-то. И кажется ему, что он умрет, что все, как в песне, непременно будет. И пуля прямо в сердце попадет, и верная жена его забудет. Нет, я не попрошу здесь замолчи, здесь власть твоя. Услышь из страшной дали, и там сама тихонько постучи, чтоб здесь играть мне песню перестали.